So, I hope you enjoyed your lunch. So now we're ready to go again. I've mentioned and elaborated a little bit on the theme of cognitive intelligence. Надеюсь, вы получили удовольствие от обеда и готовы продолжать. Я уже упомянул и в какой-то степени объяснил тему когнитивного интеллекта или когнитивной разумности. The much more common term that we hear in Buddhism, especially Tibetan Buddhism, everywhere, all the time, motivation. Но гораздо более распространенный термин, который мы слышим очень часто в буддизме, и в особенности в буддизме тибетском, там мы его слышим вообще непрестанно, это термин мотивация. The emphasis on renunciation, developing bodhicitta. Делается упор на развитие отречений и развитие бодхичитты. But I still like the term cognitive intelligence. Но мне все равно нравится понятие когнитивной разумности. Renunciation sounds like it might be something for monks or nuns or very, very religious people. Когда мы слышим слово «отречение», может показаться, что это что-то предназначенное для монахов или монахинь, людей религиозных. But when you understand the meaning of renunciation, it really is nothing more or less than cognitive intelligence. It's being smart. It's being intelligent about seeing which aspirations to embrace as primary and which are very secondary. Но когда вы понимаете, какой смысл вкладывается в это понятие, в понятие отречения, то видите, что оно ничем не отлично, собственно, от понятия когнитивной разумности. Ведь речь здесь идет о том, чтобы быть умными, избирательными, разумными в том, что мы считаем здравым желанием, а что мы считаем второстепенным, вторичным. For monks and nuns, for yogis and yoginis, they still need to eat, they need clothing, they need shelter, they need medicine, they need education. So everybody needs. Монахам и монахиням, йогинам и йогиням все равно необходима пища, одежда, кров, медицинский уход и образование. Это вещи, в которых нуждаются все. So everybody needs then hedonic happiness, hedonic well-being, enough to eat and so forth. Everybody needs. А стало быть, все нуждаются в гедоническом благополучии, гедоническом счастье, достаточном количестве пищи и тому подобных вещах. But then we can say, what's the point? Really, what's the point of hedonic pleasure? Is it just to have more of the same? More food? More bigger house? More clothing? More and more clothing? What's the point? И дальше мы можем задаться вопросом, а каково назначение гедонического счастья? Состоит ли это назначение в том, чтобы заполучать все больше и больше тех же видов блага? Например, все больше и больше пищи, дома большего размера, все больше и больше одежды, которую мы слоями на себя надеваем и так далее. And the response from, I can say, the wisdom traditions of the world, or the response from people who are cognitively brilliant. И ответ традиций мудрости, существующих в этом мире, или, можем мы так сказать, людей с блестящим когнитивным интеллектом. The whole point of hedonic well-being is to provide you with a foundation or basis to cultivate genuine well-being. That's the whole meaning. It's the whole point. В том, что единственное и основное назначение гедонического благополучия предоставлять вам основу для развития благополучия подлинного. Вот единственный смысл гедонических благ. So, if you're very wealthy and powerful and famous, very good. Если вы очень богаты, обладаете большой властью и известностью, прекрасно. Congratulations. Поздравляю. You can use that to really be a benefit. Вы эти вещи можете использовать, чтобы приносить подлинную пользу. For your own dharma practice, to help other people, for their hedonic well-being and gen well-being, very good. That's the whole point. Вы можете приносить пользу самим себе, применительно к своей практике дхармы, и другим людям, помогая им достигать гедонического благополучия и благополучия подлинного. Вот в чем весь смысл. You can use that wealth, power, prestige for your own genuine well-being, and you can also be of great benefit to the world around you. Fantastic. Вы можете использовать эти богатства, власть и престиж для своего собственного истинного благополучия и для того, чтобы помочь другим, послужить другим. Прекрасно. But if the whole point of getting wealth, power, and prestige is so you can have wealth, power, and prestige and then more of it, and if that's all you think about, then you're a cognitive idiot. You've missed the whole point. Но если весь смысл обретения богатства, власти и престижа в том, чтобы просто обладать этими вещами и заполучить их в большем количестве, вы, стало быть, упустили из виду назначение этих вещей, и у вас наблюдается когнитивный идиотизм. So giving up all attachment to this life, this is not something for religious people. This is for smart people.
Отказ от привязанности к этой жизни – это не нечто, предназначенное исключительно для людей религиозных. Это нечто, предназначенное для людей разумных. Because if you are attached, or insofar as we're attached to these mundane concerns, then we guarantee we'll experience anxiety and eventually depression and then total loss, bankruptcy, as we get sick, we get old, and we die. Then, guaranteed, you've found a path to misery. Ведь если мы полностью привязаны к упомянутым вещам и полностью на них зациклены, то неизбежно столкнемся с тревожностью, а затем и депрессивными состояниями. И в конечном итоге мы неизбежно потерпим крах, потому что в конце концов состаримся, заболеем и умрем. И если для нас все к этим вещам сводилось, мы гарантированно терпим полную неудачу в итоге. So we already want to be free of suffering, we want to find enduring happiness. So renunciation is being smart. Being attached to mundane concerns is being stupid. Мы все желаем счастья и не желаем страдать. И с этой точки зрения отречение – это нечто разумное, а привязанность к проблемам, к заботам этой жизни – это неразумно, глупость. And if we want to be even smarter, then bodhicitta is the smartest, that's the greatest cognitive intelligence, the greatest aspiration, the wisest aspiration, bodhicitta. Если же мы хотим быть еще разумнее, самый лучший вариант, самый мудрый способ достичь этой разумности, самый возвышенный вид когнитивного интеллекта – это бодхичитта. So that's first type of intelligence. Все это первый из 4 видов интеллекта. But now we're going to have one more session of shamatha. Но сейчас мы выполним еще одну сессию шаматхи. Because as settling body, speech and mind is really pre-meditation. Balance that. Body, speech and mind. And then you can start meditating. Yeah? Ведь, как мы говорили, успокоение тела, речи и ума – это нечто предваряющее медитацию. Вначале уравновесь свое тело, речь и ум, а затем сможешь начать медитировать. If you then have an authentic, meaningful motivation, cognitive intelligence, to practice meditation, then you need to also cultivate a second type of intelligence. И если на основе этого у вас присутствует подлинная мотивация, направленная на то, чтобы медитировать, вам дальше необходим второй вид интеллекта или разумности. Attentional intelligence. Интеллект внимания. It's a different type of intelligence. И это иной вид разумности. Quite different from simply intellectual, like IQ, not the same as emotional or cognitive. Довольно сильно отличающийся от вещей чисто интеллектуальных и связанных с IQ, но также не эквивалентный эмоциональному или когнитивному интеллекту. So one has developed cognitive intelligence if, like being a very skillful driver, or a motorcycle or a car, you really drive very, very well, knowing how to drive your mind. Вы можете сказать, что развили мощный уровень когнитивного интеллекта, если подобно искусному водителю, который превосходным образом ведет свой автомобиль. Подобно этому водителю вы способны направлять искусно свой ум. So what's the steering wheel for your mind? Каков руль вашего ума? It's attention. Внимание. Whatever you're attending to, that's where you're going. То, чему вы внимаете, и оказывается точкой вашего назначения. So we need to be wise about what we attend to. И потому нам нужно быть мудрыми в том, чему мы внимаем. We can be very foolish by attending to trivial things, superficial things, things that will only give us misery. That's not attentional intelligence, that's intentional stupidity. Мы можем быть очень неразумными в этих вещах, внимая вещам чрезвычайно примитивным, не приносящим нам долгосрочного благополучия и так далее. И это не разумность в вопросах внимания, а наоборот глупость. So choosing what to attend to, that's part of attentional intelligence. There are many things to attend to, and we can only focus on a tiny fraction. There's too much. We have to be selective. So what are you going to select? What will you attend to? That's your choice. Выбор того, чему именно мы внимаем, это как раз часть интеллекта внимания, потому что спектр вещей, на которые мы можем внимание направлять, беспределен, и мы можем одновременно охватить вниманием только очень узкий их срез. И поэтому выбор того, на что направить внимание, это и есть часть разумности, связанной с вниманием. So, first, what do we attend to? Because you can choose. Итак, первый вопрос – чему внимать? Ведь в этом вопросе у нас есть выбор. And then when you decide what to focus on, then the second question is, how are you focusing? А когда вы решили, на чем сосредоточиться, возникает второй вопрос. Как именно сфокусировать внимание? So, for example, a man, heterosexual man,
may decide to focus on women. Например, гетеросексуальный мужчина решает сосредоточиться на женщинах. Happens a lot. Часто такое случается. How are you attending to women? Как именно он внимает женщинам? I was a monk for many years, so I know how we were taught. Я, вот, например, был монахом много лет, и поэтому знаю, как там это преподается. As a monk, yeah? В качестве монаха. If you see a younger woman, younger than yourself, Объяснения таковы. Если ты видишь женщину моложе себя, you look upon her as if your own daughter. воспринимай ее как собственную дочь. Very nice. Очень хороший вариант. See a woman about your age, Если ты видишь женщину примерно своих лет, like your own sister. относись к ней как к своей сестре. A woman somewhat older, Если видишь женщину чуть старше, like your own mother. воспринимай ее как свою мать. The women are all nodding. Женщины все закивали. Wouldn't that be nice for a change? Было бы хорошо, если бы так было для разнообразия, да? Human to human. Woman, man, what's the difference? Human being. Human being. That's what's important. Мы можем относиться как человек к человеку. И тут не важно, мужчина, женщина и так далее. Важно, что мы люди. Bodhisattva looks man, woman, no difference. В видении бодхисаттвы между мужчинами и женщинами нет разницы. Human being. Все это люди, Buddha nature. обладающие природой That's Будды. important. Вот что важно. Everything else is not so important. Все остальное не столь значимо. Right? His Holiness, wherever he goes, he says, I never feel like a foreigner, never feel like these are strange people. Его святейшество, куда бы он ни отправился, говорит: я никогда не чувствую себя чужестранцем. Мне никогда не кажется, что вокруг меня какие-то чужие, незнакомые люди. So wherever I go, I feel human being. Куда бы я ни отправился, мне представляется: вот человек. Russian, Brazilian, German, who cares? Россиянин, житель Бразилии, немец, какая разница? Same family. Same family. Одна и та же семья. That's healthy. That's intelligent. И вот это здоровое отношение, отношение разумное, It's really intelligent. по-настоящему разумное. If we look upon other people as simply objects for our own gratification, Если же мы смотрим на других людей просто как на объекты своего собственного удовлетворения, something to be used как на нечто, что нужно использовать, sexually, financially, anyway, сексуально, финансово или в любом другом ключе, that's not smart. это неразумно. Because people often they don't do what we want. Потому что люди часто не будут делать того, чего нам хочется. Even if you're a big dictator, you still can't control everybody. И даже если вы большой диктатор, вы все равно не сможете всех контролировать. And if you try to control everybody, they'll probably want to kill you. А если попробуете, вас, скорее всего, захотят убить. It's not so happy. Не особо счастливый вариант. When we're looking around, who wants to kill me? Who wants to kill me? Сидеть и смотреть вокруг. Кто меня тут хочет убить, кто меня хочет убить. That's not comfortable at all. Это совершенно некомфортно. So it's not smart Так что это и неразумно. to look on other people like, what can I get from you? How can I get you? How can I manipulate you? That's not smart. It's stupid. Неразумно рассматривать людей с точки зрения того, что мы от них можем получить, как бы мы ими могли поманипулировать. But when we found an intelligent way of choosing what to attend to, an intelligent way of how to attend to land, to the sky, to the earth, to animals, then we can be even further intelligent by cultivating attention skills. Но когда мы находим разумный способ внимания объектам, когда мы выясняем, как можно разумно внимать земле, небу, животным и тому подобным вещам, Attention skills. тогда мы можем развивать, у нас появляется возможность развивать навыки внимания. This is where the contemplative traditions of the world, especially Buddhism, Hinduism, have a tremendous amount to offer. И вот здесь очень многое могут предложить созерцательные традиции этого мира, в особенности буддизм и индуизм. It's amazing the blind spots in scientific inquiry. Изумительно, что какие в научных исследованиях обнаруживаются слепые пятна. Some aspects of reality so brilliantly illuminated, Некоторые аспекты реальности изумительным образом наукой озарены, and some completely left in the dark. а некоторые оставлены в полном мраке. During the 20th century, just as an example, 20th century, Просто в качестве примера. 20 век psychologists, neuroscientists did hundreds of studies of attention. психологи и нейрофизиологи выполнили в 20 веке сотни различных исследований, посвященных вниманию, Thousands of scientific papers. опубликовали тысячи научных работ, And they didn't ask, can you develop attention? Can you train it?
How do you train it? И не задавали при этом вопросов. Можно ли развить внимание? Как его тренировать? Как его развивать? Amazing. 100 years. Поразительно. За 100 лет. Didn't even ask. Даже не задавали этого For вопроса. your children, can you help them develop their attention skills? For college students in professions, art, literature, science, business, can you develop your attention skills? How do you do it? What's the strategy? How do you know? This is the most important question to ask about attention, and they never asked it for 100 years. Amazing. Например, применительно к детям. Можно ли помочь своему ребенку развить навыки внимания? Можно ли в этом помочь студентам вузов или людям, которые работают в разных профессиональных областях, занимаются искусством, музыкой, наукой и тому подобными вещами? Какова стратегия, как подступиться к развитию этих навыков, как это осуществлять? Это самый важный вопрос, связанный с вниманием, и тем не менее за 100 лет он ни разу даже не поднимался. Это поражает. And even now, in America, I think it's probably the same I know it's the same in Europe, probably here, throughout Russia also. ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Big problem, endemic. And it's growing and growing. East and West, Shanghai, Singapore, Hong Kong, everywhere. Enormous problems among young people, adolescent adults of attention deficit hyperactivity disorder. Big problem. Getting worse. И опять-таки в связи с этим мы наблюдаем, что на сегодняшний день в Соединенных Штатах и, насколько я знаю, в Европе, вероятнее всего и в России, одной из крупнейших проблем становится синдром дефицита и гиперактивности внимания. Проблема совершенно повсеместная, встречаемая не только в странах Запада, но и распространяющаяся в таких местах, как Шанхай, Сингапур, Гонконг и так далее, на Западе и на Востоке. Распространяющаяся повсеместно. And how does our civilization, our advanced scientific civilization, how do we treat it? Как с этой проблемой пытается разбираться наша продвинутая научная цивилизация? Drugs. Медикаменты. Yeah, drugs. Ritalin, Adderall. They treat only the symptom and don't even touch the underlying cause. Проблема лечится медикаментами, в частности, выписываются риталин и адерол, но они устраняют только симптомы, они пытаются работать с симптомами, при этом даже не затрагивая источник самой проблемы. Half the time they don't work. В 50% случаев медикаменты полностью неэффективны. And when they do work, there's some benefit. After 2 or 3 years, the benefit goes down. А в тех случаях, когда они эффективны, они работают на протяжении 2-3 лет, но через 2-3 года эффективность снижается. And side effects pretty awful. А побочные эффекты у этих медикаментов довольно страшные. How is it possible Как такое возможно? that we can be so intellectually smart and attentionally so stupid? Как мы можем быть настолько умными интеллектуально и настолько глупыми в том, что касается внимания? So the weakness of the modern West is exactly the strength of the ancient East. Так вот здесь то, что является слабым местом современного Запада, оказывается сильной стороной Древнего Востока. So this genre of meditation, mind training, is called shamatha. И данный конкретный жанр тренировки ума называется шаматхой. It's developing the attention so that whatever you choose to focus on, how you choose to focus, then you can do so with great intelligence, with great focus, real focus, sustainable focus. Он предназначен для того, чтобы вы, чему бы вы ни решили внимать, и как бы этому вы ни решили внимать, могли удерживать свой фокус на заданном, свою фокусировку на заданном объекте, сохраняя эту фокусировку с большой долей ясности. So shamatha is really the preparation, the immediate preparation for every other type of meditation. Vipassana, Zen, Chan, Vajrayana, Dzogchen, Mahamudra, and so forth. If you don't have shamatha, all the rest will be just junk. They won't work very well. Шаматха является подготовкой, непосредственной подготовкой к любому другому виду медитации. Ведем ли мы речь о випассане, о дзенских практиках, о чань, о ваджраяне, о махамудре, о дзогчен и так далее. Все эти остальные практики без участия шаматхи остаются хламом. Они не работают в надлежащем ключе. It's not that there's anything wrong with these practices of Zen, of Vipassana, and so forth. Nothing wrong at all. И речь не о том, что в самих этих практиках что-то не так, в дзене, випассане и так далее. It's the mind that we're bringing to the practices that's dysfunctional. И, ум, который мы привносим в эти практики, дисфункционален. Tight, Он зажат, that we get very accustomed to, right? Tight mind, и мы очень к этому привыкаем, к уму, который зажат, полон стресса. agitated, Он возбужден,
attention hyperactivity disorder, Это синдром гиперактивности внимания. and then dull, И вдобавок он притуплен. attention deficit disorder. Синдром дефицита внимания. So you can't practice any kind of meditation very well Так что никакая медитация очень уж хорошо нам не дается. with a mind that is tight, agitated, and dull. Forget it. Doesn't matter. Mahayana, Vajrayana, doesn't matter. Когда наш ум зажат, возбужден и притуплен, обо всем остальном можно забыть. Там уж неважно, практикуем мы Махаяну, Ваджраяну или что угодно. So if you'd like any other form of meditation to really yield good fruit, really bring deep benefit, lasting benefit, Если бы вы хотели, чтобы любой другой вид медитации принес подлинные плоды, плоды долгосрочные и устойчивые, then you need attentional intelligence, second kind. вам необходим второй вид разумности, разумность внимания. So, final point before we go in. We've already had the first challenge. Good to remember, to memorize. First challenge. Relax more and more deeply without losing the clarity with which you began. Второе, еще одно соображение, прежде чем мы, собственно, начнем. Вы помните уже о первом вызове, который стоит перед нами в практике, и он состоит в том, чтобы сохранять, расслабляться все глубже и глубже, сохраняя ту ясность, с которой мы начали. Now we go to the second challenge. А теперь мы переходим ко второму вызову, The second type of balance. второму виду баланса. And that is now strengthen or enhance stability without losing the underlying sense of ease, relaxation. И он состоит в том, чтобы усилить устойчивость, при этом не теряя лежащего в основе устойчивости чувства расслабления. So I think you know my name on my books, B. Allan Uоллес, you know, yeah? Вы, наверное, знаете, что зовут меня, и на книжках моих так написано, Б. Алан Уоллес. Shake the letters around a little bit, anagram, balance walla. Но если буковки немножко переставить, то получится баланс Уолла. In Hindi, walla is somebody who sells, who promotes. Вала на хинди означает кого-то, кто что-то нам продает, что-то продвигает. Chai walla. Garam chai. Been to India? Как, например, Garam chai. чай-вала – это тот, кто вот так вот зазывает на горячий чай, пытается его всем втюхать. I've got hot tea, hot tea. Так вот, горячий чай, горячий чай. So, I have balance. I got balance. А я как бы здесь говорю баланс, баланс. So, cultivate balance. Greater stability, don't lose your relaxation. И вот здесь мы развиваем баланс, увеличиваем устойчивость, не теряя при этом расслабление. So, please find a comfortable position. We'll go right in. Пожалуйста, примите удобную позу, и мы перейдем непосредственно к практике. With fewer words now, let your awareness descend into and fill the space of the body. В этот раз с меньшим количеством объяснений позвольте своему осознаванию опуститься в тело и заполнить все его пространство. And step by step, settle your body in its natural state, relaxed, still, and vigilant. И шаг за шагом приводите свое тело к его естественному состоянию, расслабленному, неподвижному и бдительному.
And in order to settle the speech of your mind in its natural state, settle your respiration in its natural rhythm. А для того, чтобы успокоить в естественном состоянии внутреннюю речь своего ума, успокойте в естественном ритме свое дыхание. Effortless and unimpeded. В состоянии, где оно свободно от усилий и препятствий. And as if with a sigh of relief, set your mind at ease, releasing all concerns about the future and the past. И словно бы с выдохом облегчения приведите свой ум к состоянию легкости, отпуская какие-либо заботы о будущем и прошлом. All hopes and fears, abandon them here. Все надежды и страхи здесь же отпустите. And let your awareness come to rest in utter simplicity, still and clear. Пусть осознавание успокоится в совершенной простоте, неподвижной и ясной. And from this stillness, like a light illuminating a room, let your awareness illuminate the space of the body, illuminating all the tactile sensations that arise within this field. И из этой неподвижности, подобно тому, как свет озаряет помещение, позвольте своему осознаванию озарить все пространство тела и, в частности, тактильные ощущения, которые там проявляются. And from the stillness of your own awareness, observe the movements, the fluctuations throughout the body, corresponding to the rhythm of the breath. И на основе этой неподвижности наблюдайте за флуктуациями, за движениями в пространстве собственного тела, теми движениями, что связаны с вдохами и выдохами. Distinguish clearly between the stillness of your awareness and the movements throughout the body, corresponding to the respiration. Четко различайте неподвижность своего осознавания и
соответствующие дыханию движения в пространстве тела. As the breath flows in each time, clearly focus your awareness, arouse your attention to be aware of the sensations throughout the body, corresponding to the inhalation. Каждый раз, когда дыхание вливается в тело, пробуждайте и фокусируйте свое внимание, четко сосредотачивая его на тех телесных ощущениях, что связаны со вдохом. By arousing and concentrating your awareness with each in-breath, you apply the natural remedy for dullness, laxity, becoming spaced out. Пробуждая и фокусируя внимание с каждым вдохом, вы применяете естественное противоядие от вялости, притупленности, прострации. And with every out-breath, relax deeply. А с каждым выдохом глубже расслабляйтесь. Relaxing your shoulders, relaxing the body. Расслабляя плечи, расслабляя тело. Releasing the breath, releasing any thoughts that come up. Отпуская дыхание и отпуская любые возникшие мысли. And at this deep release and relaxation with each out-breath, you apply the natural remedy for agitation, distraction, excitation. И посредством этого глубокого раскрепощения и расслабления на выдохе вы применяете естественное противоядие от отвлечения, возбужденности, зажатости. Now gently apply just enough effort to maintain the continuity of your attention, the ongoing flow of mindfulness, of the ongoing flow of the sensations throughout the body, corresponding to the respiration. Применяйте ровно столько усилий, сколько необходимо, чтобы мягко поддерживать непрерывный поток памятования, направленного на непрерывный поток ощущений, связанных с дыханием. Let your mind with the flow of attention be like the rider, and the flow of prana, the fluctuations of prana throughout the body,
being like your horse. Пусть ум или ваше внимание будет подобно наезднику, а прана, движения праны в вашем теле, флуктуации праны в вашем теле будут подобны коню. Let the flow of your awareness continually flow, engaged with the continual flow of the fluctuations of the breath. И пусть поток вашего осознавания непрерывно продолжается, будучи сопряженным с непрерывным потоком ощущений, флуктуаций дыхания. Arousing and relaxing with each in and out breath, but continually engaged. Пробуждая и отпуская с каждым вдохом и выдохом, но непрерывно оставаясь непрерывно вовлеченными. Non-conceptually, but discerningly aware of the duration of each in-breath, each out-breath. Не концептуально, но с развлечением, осознавая продолжительность каждого вдоха и каждого выдоха. This faculty of mind by which you are able to focus on this familiar object, the sensations of the breath, without distraction and without forgetfulness. This faculty in Buddhism is called mindfulness. Способность ума, посредством которой вам удается сосредотачиваться на этом непрерывном потоке ощущений, без отвлечений, без того, чтобы потерять объект, в буддийской терминологии называется памятованием. So in this practice we are utilizing and refining this faculty that we already have. И в данной практике мы используем и совершенствуем эту способность, которая нам уже присуща. To develop our attention skills to progress along the path of shamatha. Для того, чтобы развить свои навыки внимания и продвинуться по пути шаматхи. The cultivation of mindfulness is primary. В этом деле развитие памятования – первая задача. But it's not enough. Но одного только этого недостаточно. There's another faculty of mind we must utilize and refine. Есть и другая способность ума, которую нам нужно использовать и совершенствовать. We'll call this introspection. И ее мы называем самонаблюдение. It is our mental faculty by which we're able to monitor the flow of mindfulness. Это способность нашего ума, позволяющая отслеживать поток памятования. By which we recognize as quickly as possible when our attention has strayed. И посредством этой способности мы максимально быстро отмечаем отвлечение нашего внимания. Attention has become distracted. То, что внимание отвлеклось, Or the attention has become dull, lost its clarity, или or то, что внимание поддалось притупленности, лишилось своей ясности, стало вялым. So this is the quality control
Это контроль над качеством. for the cultivation of mindfulness. Контроль над качеством необходимый для развития памятования. So check up repeatedly Снова и снова проверяйте. to see retrospectively Для того, чтобы задним числом увидеть, whether your attention has fallen into excitation, fallen to one extreme of attention hyperactivity, or fallen to the other extreme of attentional deficit, of laxity, of dullness. увидеть, не поддалось ли ваше внимание возбужденности, то есть одной из крайностей, гиперактивности внимания, или же другой крайности, вялости, притупленности, дефициту внимания. Primarily maintain the flow of mindfulness of the sensations of the breath. В первую очередь, поддерживайте поток памятования, направленного на ощущения, связанные с дыханием. And secondarily, Во вторую, monitor the flow of mindfulness, recognizing the occurrence of excitation отслеживайте поток памятования, замечая, не возникла ли возбужденность or laxity. или вялость. And when you know that your mind has become distracted, then apply the remedy. И когда вы замечаете, что ум отвлекся, применяйте противоядие. Threefold remedy. Трехчастное. First, relax, Во-первых, расслабьтесь, loosen up. раскрепоститесь. Secondly, release whatever captivated your attention. Let it go. Во-вторых, отпустите то, что захватило ваше внимание. And third, return to the meditative object. И в-третьих, вернитесь к объекту медитации. Again and again, relax, release, and return. Снова и снова расслабляйтесь, отпускайте и возвращайтесь. And when you know that your mind has lost clarity, has become dull or spaced out, apply the threefold remedy. Когда же вы замечаете, что ваш ум поддался притупленности и вялости, впал в прострацию, применяйте трехчастное противоядие. First, refresh your interest, your commitment to the practice. Сперва освежите свой интерес, свою преданность практике. Secondly, restore your attention to the meditative object. На втором этапе верните внимание к объекту медитации. And third, retain that flow of mindfulness. А на третьем уровне сохраняйте этот поток памятования. Refresh, restore, retain. Освежите, восстановите и сохраняйте. Let's continue practicing now in silence. Теперь продолжим практиковать в тишине.
So, a few brief comments about the first of these attitude reversals. Несколько кратких замечаний относительно первого из поворотов нашего отношения. How often have we heard the term, you have only one life to live, so live it to the fullest. Мы очень часто слышим такое утверждение. Жизнь дается лишь однажды, так что проживи ее на полную катушку. Have fun. Повеселись. While you're still young. Пока ты все еще молода. Because the older you get, the less fun you'll have. Чем старше будешь становиться, тем меньше у тебя будет веселья. You ever heard that before? Доводилось вам такое слышать? Who hasn't? А кому нет? It's everywhere. Повсюду это звучит. Taking everything for granted, just trying to have a good time. Все принимаем как нечто само собой разумеющееся, нечто само собой разумеющееся, и пытаемся просто повеселиться. Turning that 180 degrees around. И вот это отношение мы здесь пытаемся повернуть на 180 градусов. It's not saying don't have fun. И не утверждаем при этом нечего веселиться. It is saying explore what truly makes you happy. Вместо того мы говорим, изучи, что именно приносит тебе счастье. It doesn't result eventually in disappointment, boredom, or frustration. Так, чтобы при этом не приводить в конечном итоге к разочарованию, скуке или фрустрации. So it is a very profound revolution in the way of viewing one's own life, this body, this life. Because of this body, we have fully endowed human rebirth. И это будет очень глубокой революцией в том, как мы воспринимаем эту жизнь и само это тело. Ведь именно благодаря этому телу, наличию этого тела, мы и можем говорить о том, что у нас есть полностью наделенная всем драгоценная человеческая жизнь. So the very central theme of that meditation is to recognize 2 points: the preciousness of this life with all these qualities, and its rarity. It's almost unbelievable rarity. You know? They say like a star appearing in the daytime, which is what we call a supernova. So in human history, how many times have you been able to look into the sky in the daytime and see a star? That's how rare it is to have such a life. Human life, not so rare. This type of life, a couple of 100,000 out of 7 billion. И вот в той медитации, о которой здесь идет речь, вот в этой медитации две основных задачи. Мы стараемся, с одной стороны, распознать драгоценность этой человеческой жизни, понять, насколько она драгоценна, а с другой стороны, пытаемся постичь умом невообразимую редкость обретения такого конкретного вида жизни. И сравнивается редкость этой конкретной жизни сравнивается с появлением звезды на дневном небосводе. Собственно, если днем на небе появляется звезда, это суперновая. И вы можете по своему опыту вспомнить, как часто вам доводилось на дневном небосводе звезду видеть. Вот настолько же редко обретение этой драгоценной конкретно человеческой жизни. И, как мы видели в ранее упомянутом примере, около 200 тысяч на 7 миллиардов. So really it's like learning that you're the heir of some tremendous fortune. You have some uncle you didn't know about who is fabulously wealthy and left all his wealth to you. You know, like, whoa. And you've been living in poverty, and suddenly he's like, whoa, I just inherited that. Это все равно, что узнать, что вы внезапно стали наследником невообразимых богатств. Казалось, что у вас был какой-то там дядя, про которого вы даже не слышали никогда, и он вдруг, умирая, завещает вам свои невообразимые совершенно богатства. И вы говорите: ого, так я теперь богатенький, а до этого жили сами в бедности. And if you have cognitive intelligence, then you won't ignore it and continue living in poverty. That would be incredibly stupid. But you also won't just waste it, but you'll enjoy it and invest it wisely. That's cognitive intelligence. И если вам присуща когнитивная разумность, вы не станете игнорировать полученное богатство, просто продолжая жить в бедности. Это было бы очень глупо. Но в то же время не станете растрачивать их впустую. То есть вы получите удовольствие от своих богатств и одновременно с этим мудро их во что-то вложите, инвестируете. Вот это признак наличия когнитивной разумности. But now imagine somebody's told you this fabulous wealth you've inherited. It's all yours. Ну вот представьте теперь, что вам кто-то сообщает о наличии у вас таких невообразимых богатств. Все они теперь ваши. But there's fine print in the contract. Но там в договоре мелким шрифтом еще кое-что напечатано. Sooner or later, that entire inheritance
going to be taken away. И говорится, рано или поздно все это наследство будет отнято. You won't even get to keep 1 ruble Ни одного рубля себе нельзя будет оставить, or euro. ни одного евро, Nothing. ничего. Oh, and the other fine print says, it can happen anytime. И второй пункт мелким шрифтом. И случиться это может в любой момент. You lose it tonight. Можете сегодня всего лишиться. All of it. Всего. It's called death. Yeah? Это называется смерть. So we know it and we don't know it. То есть мы как бы и знаем про это все, и не знаем. Everybody knows we're going to die. All of the human beings. I don't know about the animals, but we do. Все знают, что мы умрем, все люди знают, что умрут. Насчет животных мы не можем быть уверены, но люди знают, что смертны. So that's just a point to linger on. И вот это пункт, на котором нужно остановиться. Whatever you've acquired, Чтобы body, вы, this mind that arises independent upon this brain, this body, чтобы вы не приобрели, будь то это тело, или этот конкретный ум, который проявляется в зависимости от мозга этого конкретного тела, whatever you possess, whatever you've acquired, чем бы вы ни владели, что бы вы ни приобрели, your family and friends, ваша семья, ваши друзья, your homeland, родина, your reputation, your influence, репутация, внимание, влияние, прошу прощения. you're going to lose it all. Всего этого вы лишитесь. And the more attached you are to these, the more miserable you'll be when you see you're going to lose everything. И чем больше вы привязаны ко всем перечисленным вещам, тем более несчастными вы окажетесь, увидев, что вам предстоит их потерять. So that's waiting in the future. Это нас поджидает где-то в будущем. Complete loss Полная утрата of everything we acquire. всего, что мы обрели. Can you still be happy? Можно ли при этом быть счастливыми? Of course, the worst news is that we can't be guaranteed that, you're still young. Of course, you have another 50 years for sure, right? For sure. Maybe 60. Who can say? He looks so healthy. Compared to me, he looks so young, like he's a baby. Yeah. He must live a long time. Yeah. Me, I could die any time. But he must be living a long time, right? Yeah. Разумеется, самая печальная новость здесь состоит в том, что вот ты как-то молодо выглядишь, тебе-то, наверное, еще 50 лет предстоит прожить, может, даже 60. Вот посмотрите, я уже пожилой, я, конечно, в любой момент могу коньки отбросить, но он-то точно еще подольше проживет, такой молодой и здоровый, и вообще так молодо выглядит, как младенец, на самом деле, по сравнению со мной. It's like you're renting an apartment. Но это как арендовать квартиру. You've paid the rent, Вы платите арендную плату, but there are very special laws in your town. но в вашем городке такие вот специальные законы, At any time, что в любой момент, 2 o'clock in the morning, хоть в 2 ночи, the landlord can say, "Get out." владелец квартиры придет и скажет: ну-ка выметайся. Can you relax in your apartment? Сможете тогда расслабиться в квартирке в своей? The answer is, if you're living without dharma, no. Ответ таков: если живете без дхармы, то не сможете. If you have no dharma, I think just get used to being anxious. Если у вас нет дхармы, просто привыкайте к тревожности. Because there's no security in samsara. Потому что в сансаре никакой защищенности, надежности нет. No security in our health, in our finances, our relationships, our location. None. Нет надежности применительно к нашему здоровью, нашим финансам, нашим взаимоотношениям, ничему. So if you've invested your life in samsara, get used to being anxious and depressed. That's natural and realistic. Так что, если вы инвестировали свою жизнь в сансару, привыкайте к тревожности и депрессии. Это совершенно естественно. If you've invested in dharma, then no problem. А если вы все инвестировали в дхарму, то и проблем нет никаких. We know this is true. И мы знаем, что это соответствует истине. It's not belief or just faith. Это не какие-то вещи, связанные с убеждениями или верованиями. A number of us, many of us, have encountered people who've devoted their whole life to dharma.
just living Dharma. Многие из нас встречали людей, которые посвятили свою жизнь дхарме, просто живут дхармой. So one such person, he died very recently, so I mentioned him again, Yangtang Rinpoche. Один такой человек, поскольку он совсем недавно скончался, я снова его упомяну, Янгтang Ринпоче. I received, just in the days before his death, emails from his attendant who were friends. И буквально за несколько дней до кончины Ринпоче я получил письмо от его аттенданта, с которым мы дружим. His disciples all over Bhutan, Sikkim, India, Nepal, so many monasteries, doing pujas and prayers and pujas and mantras. Please remain, really, please remain. Yangtang Rinpoche totally relaxed. Ученики Ринпоче по всему азиатскому региону, в Бутане, в Сикиме, в Индии, во всех этих местах, во множестве монастырей и различных центров осуществляли пуджи, молились, повторяли мантры, молитвы долгой жизни с просьбой, пожалуйста, не уходите в паринирвану. Но Янгтang Ринпоче со своей стороны остался в совершенно расслабленном состоянии, совершенно спокойном состоянии. So peaceful, like he's going to on a cruise ship. Удивительно умиротворенным, как если он просто куда-то на корабль погружался, чтобы уплыть в круиз. He had cancer, his organs one by one failing. His disciples watching. У него был рак, один за другим отказывали различные внутренние органы, и ученики, разумеется, с пристальным, напряженным вниманием пытались за этим наблюдать, но Ринпоче пребывал в совершенно спокойном, расслабленном состоянии. Quite interesting. Это очень интересно. They brought him to a hospital. Его привезли в больницу. At one point, just before he died, he reported that 5 women appeared to him, like nurses, and they're speaking very lovingly, very caringly to him in Tibetan. Like 5 in an Indian hospital, 5 nurses speaking fluent Tibetan, and just so loving, so attentive to him. Как рассказывал сам Ринпоче, пока он находился в больнице, к нему явилось 5 женщин, перед ним предстало 5 женщин, как бы в образе медсестер, которые совершенно на свободном тибетском, с огромной любовью и добротой с ним разговаривали. То есть в индийской больнице появляется вдруг 5 медсестер, говорящих по-тибетски, и начинают с ним с любовью разговаривать. So his attendants learned about this. Oh, how interesting. Соответственно, аттенданты узнали об этом о Ринпоче и подумали, интересненько как. So they checked with the hospital administration. Oh, you have nurses here who speak Tibetan. И спросили у администрации клиники, здорово, у вас тут медсестры есть, которые говорят по-тибетски. 5 dakinis appeared to him. Перед Ринпоче предстояло 5 дакинь. Preparing to escort him. 5 дакинь, которые готовились его сопровождать дальше. Just lying so peacefully. And stopped. А Ринпоче просто умиротворенно лежал, и потом наступил конец. As he was dying, his eyes were closed, and one nurse says, "Oh, you should open your eyes. Like, don't die. Open your eyes." The nurse was... The nurse, yeah, I think it was the nurse. Open your eyes. Didn't want him to die. And he said, "I'm very happy keeping my eyes closed." Ринпоче перед самой смертью лежал с закрытыми глазами, и одна из медсестер ему сказала: «Нет, откройте глаза, не умирайте». Ринпоче сказал: «Я очень счастлив», и не стал открывать глаза. And he died. И потом скончался. So some of you may ask, when you're meditating, should you have the eyes open or closed? Некоторые из вас, возможно, зададут вопрос: когда медитируешь, глаза нужно держать открытыми или закрытыми? Close is okay. Можно закрывать. It's okay for him, I think it's okay for us. Если уж для Ринпоче подошло, наверное, и нам подойдет. So we in our modern world, we have almost no notion of dying well. В современном мире у нас практически отсутствует представление о хорошей смерти. We have many ideas about living well. У нас много идей о том, как жить хорошо. But death is presented like the enemy. Но смерть описывается как некий враг. And if there's some disease that's going to bring us into the jaws of the enemy, we call it battle. We must fight cancer and fight this and fight that. И если возникает некая болезнь, которая приведет нас в челюсти этого врага, мы, собственно, взаимодействие с этой болезнью называем именно борьбой, битвой. Нужно бороться с раком, нужно бороться с тем, бороться с этим. As if death is the final defeat.
Как если бы смерть была окончательным поражением. Well, that's true. Что ж, так дело обстоит. If your desires are all focused upon mundane pursuits, death is like a guillotine. Если ваши желания полностью сосредоточены на обыденных устремлениях, смерть подобна завершающей все гильотине. If you're practicing dharma, well, it's just one more good transition. Если же вы практикуете дхарму, для вас это просто еще один удачный переход. Your final celebration, your best meditation in your life. Окончательное празднование и лучшая в вашей жизни медитация. So I had the good fortune of almost dying when I was 23. Мне очень повезло почти что умереть, когда мне было 23 года. Didn't feel like good fortune at that time. Но в тот момент это не казалось особой удачей, конечно. I had my third case of hepatitis. У меня был это был третий раз, когда я болел гепатитом. Living in real poverty, and the body was really thin and really sick, and I was dying. Yeah? Жил в большой бедности, тело было очень изможденным и больным, и я в буквальном смысле умирал. I don't recommend it, Не рекомендую. but it was very useful. Но этот случай оказался очень полезным. It's very useful to see, like the Lord of Death, or just death, so close, like that close, where you really don't know, tonight I die, don't die, 50-50. So useful. You really see death right there. There's the end. This life, right there. There's the end. Tonight, tomorrow night, don't know. Dying. Очень полезно в непосредственной близости увидеть, как мы могли бы сказать, владыку смерти или просто смерть, в том смысле, что вы буквально не знаете, переживете ли вы нынешнюю ночь. У вас 50% шансы выжить и 50% шанс умереть. И вы не знаете, смерть прямо перед вами, и вы не знаете, в какой момент она наступит. Может, сегодня вечером, может, в разгар ночи, может быть, утром. For me, death was very kind on that occasion. I'm serious. Very kind. In the sense that death came up to me and introduced himself. You know, like, here I am, I'm death. You want to shake? But you can see him coming. Because you look at your body, and you say, oh, this body's dying. So it's no surprise. If I died that night, no surprise. That's very nice when death comes to you face to face. Not so helpful if death gets you from the back and you're dead before you know it. That's not so good. Better to see it coming. В моем случае смерть со мной обошлась очень любезно, потому что она как бы подошла ко мне и себя и представилась. В буквальном смысле сказав «Здрасте, я смерти», протянув руку, потому что когда в тот момент я смотрел на свое собственное тело, было понятно, что я могу умереть. Если бы я умер, то ни для кого это не стало бы удивительным. И в этом смысле это очень удачный вариант, потому что смерть приближается к вам, и вы видите ее заранее, вы знаете, что она может наступить. Это вариант удачный. Неудачный вариант же состоит в том, что смерть подкрадывается к вам совершенно незаметно и настигает вас, когда вы этого меньше всего ждете. So when you're looking right at death, and it's very, very close. Когда вы смотрите прямо на смерть, и она очень к вам близка, One question naturally looms very large, appears very large in the mind. естественным образом в уме очень мощно проявляется один вопрос. What is of value now? Что обладает ценностью теперь? When we're alive and healthy, many things are of value. Когда мы живы и здоровы, ценностью обладает множество вещей. Yeah? How are your nails? They're well manicured, well painted? Как ногти там у меня? Хорошо ли все с маникюром? I think it's time to have my nails done. Кажется, ногти пора вот тут подправить. Oh, and my toenails. И на ногах тоже. People might see my toes. Кто-то, может, мои пальцы увидит на ногах. I want them to be impressed. Я хочу, чтобы люди были впечатлены. Did you see his toenails? А видели, какие у него ногти на ногах? Да. Your physical appearance, very important. Физический облик – это очень важно. Your house, your car, Дом, автомобиль, success, успех, romantic relationship. романтические взаимоотношения. Many, many things. Множество вещей. How good can you putt? How many times do you need to hit the ball before it goes into the hole? That takes some work. That's important.
Как вы там клюшкой орудуете? И сколько раз вам нужно стукнуть клюшкой по шарику, чтобы он попал в лунку? Это все тяжелая работа, это все важно. Does it ever seem to you like society is like a mental asylum? Вам не кажется иногда, что общество подобно психбольнице? Like really filled with crazy people. Ну вот такое полное сумасшедшее. Death is coming. I'm busy. Смерть подкрадывается, а люди говорят: нет, я занят. Death is coming. Смерть подкрадывается. This is insanity. Это безумие, конечно. So many things are important Очень многие вещи обладают значимостью within the context of this life. в контексте этой жизни. Are you popular? Do people love you, appreciate you? Do you have a good family? Популярны ли вы, любят ли вас люди, ценят ли вас люди, хорошая ли у вас семья? And now the show is almost over. Но There's death right there. вот представление почти окончено, смерть прямо перед вами. Who, when they're dying, is looking at their fingernails? Oh, И никто, умирая, уже не разглядывает свои ногти. I need a manicure before I die. Перед тем, как умру, надо маникюр сделать. So what, if anything, is of value in the face of death? Так что же перед лицом смерти обладает значимостью? Not value for other people. Не для других людей, Your wealth, other people want it. а Your wealth. Oh, Для- your relatives are waiting. для других людей представляет ценность ваше богатство, родственнички уже там поджидают. Say, go ahead. Да, давай. So what you have may be useful to other people, То есть ваше имущество может быть полезно для других людей, да. but not for you. Но не для вас. So is anything of value for you when you're about to die? Есть ли что-то, что для вас будет ценным, когда вы будете умирать? And in terms of all the hedonic pleasures, all that you've acquired, the answer is nothing. И ответ, относящийся ко всем гедонистическим благам, которые вы накопили, однозначно нет. Your wealth, power, prestige, how many people love you, admire you, respect you, fear you? Nothing. Богатство, власть, престиж, то, сколько людей вами восхищается, вас любит или вас боится, все это для вас будет совершенно неважным. And for the materialist, that's the answer. И для материалистов ответ таков. Because they believe, they have faith that when you die, you're finished. Потому что материалисты веруют в то, что в момент смерти всему конец. There's nothing more for you of value because there will be nothing of you. Ничего для вас ценности не представляет, потому что ничего от вас не останется. So that's it. Конец. You start from nothing, you end in nothing. Вы возникли из ничего и обратились в ничто. And in between, you have a lot of suffering, a little bit of pleasure, and then it's finished. То есть в промежутке вы много пострадали, немножко удовольствия пережили, ну а потом все закончилось. That's their faith. В это верят материалисты. Blind faith. И это слепая вера. Scientifically, we know nothing more about death now than we did 500 years ago. С научной точки зрения, мы сегодня о смерти знаем не больше, чем знали 500 лет назад. What do we know really? Что мы на самом деле знаем? The brain stops. Что прекращает свое функционирование мозг. Surprise. Большой сюрприз. The heart stops. The lung stops. Останавливается сердце, перестает функционировать легкие. Body decomposes. Тело разлагается. Surprise. Сюрприз. Nothing. We know nothing. Но мы ничего не знаем What happens to the mind at death? относительно того, что в момент смерти происходит с умом. We know nothing. Не знаем ничего Just beliefs. и имеем просто They верования. may as well be religious beliefs. И эти верования с таким же успехом могли бы быть религиозными. Scientists don't know. Very clearly, it's not an opinion, it's fact. Scientists do not know what causes consciousness. Ученые не знают, и это в данном случае не мнение, а просто факт, не знают, что в качестве причины вызывает сознание, порождает сознание. Scientists do not know how the mind and brain interact. Ученые не знают, каким образом между собой взаимодействуют мозг и ум. Scientists do not know what happens to the mind at death. Не знают, что происходит с умом в момент смерти. That's fact. Это все факты. And if they believe, scientists or any other materialist, if they believe
that mind simply terminates at death, that's fine. That's your belief. И если они верят, ученые или любые другие материалисты верят в то, что ум прекращается в момент смерти, это допустимо, но это именно верование. Many of my friends are scientists, many are materialists also. У меня много друзей среди ученых, и многие из них материалисты. I know one person in particular, quite materialist, very good scientist, terrified of his own death, terrified, really, very fearful. И я знаю одного конкретного ученого, который также является материалистом, который испытывает ужас при мысли о своей собственной смерти. I don't understand that at all, really. Мне это на самом деле совершенно непонятно. He believes he's going to become nothing. Он верит в то, что обратится в ничто. So what are you afraid of? Чего бояться? Being nothing and not liking it? Что ты будешь ничем, и тебе это не понравится? It's like, oh, it's dark in here forever. О, здесь так темно, и это навечно. What are you afraid of? Чего боишься-то? Are you afraid of falling asleep too? Спать ты тоже боишься? So you're unconscious, big deal. Ну, ты без сознания, и все. That I don't understand. Это мне непонятно. I guess they're afraid of losing all the things they're attached to. Полагаю, люди боятся потерять все то, к чему привязаны. That I understand. Это понятно. And then there are other materialists. I've seen one who's on YouTube, quite famous, but very convinced materialist. And he just died very peacefully. Oh, like that. And he talked about it, how peacefully, how relaxed he was about dying. I understand that. И есть, был, например, другой материалист, довольно известный своими роликами на YouTube, убежденный материалист, недавно скончался, и скончался в умиротворенном состоянии ума. Как раз там в одном из роликов он рассказывал о том, как он умиротворенно относится к этому, своей близящейся смерти своей. Because he believes that when I die, then all of my troubles are over. А почему он умиротворен? Потому что он думал, когда я умру, всем моим проблемам конец. Materialism very nice. Материализм — это очень мило. You get the third noble truth for free. Вы бесплатно получаете третью благородную истину. No ethics, no samadhi, no wisdom, just don't breathe in. End of suffering and the causes of suffering. That's sweet. Не нужно ни этики, ни самадхи, ни праджни. Достаточно просто выдохнуть и больше не вдыхать. И бесплатно вы получаете конец страданиям и причинам страданий. Вот это мило. No wonder he's very relaxed. Неудивительно, что он очень расслабленно себя ощущал. I'm about to have cessation of all my problems. А я вот-вот достигну пресечения всех своих проблем. What if they're wrong? Но что, если они ошибаются? Because they literally don't know what they're talking about. Ведь они в буквальном смысле не знают, о чем говорят. And to my mind, one of the real disadvantages of being materialist is even if you're right, that at death you'll be completely terminated. You'll never know. По моему мнению, один из недостатков того, чтобы придерживаться материалистических воззрений, в том, что даже если вы правы, и после смерти действительно ничего не останется, вы уже об этом не узнаете. Because when your conscious terminates, you won't know it. Ведь когда ваше сознание пресечется, вы об этом знать не будете. Bummer. Обидно. You can't say, I was right. Не сможете вы сказать «накусь, выкуси». You're right, and you'll never even know it. Вы правы, но об этом даже не знаете. That's a big disadvantage. Это большое разочарование. And of course they're wrong. They're wrong. Но и, разумеется, они ошибаются. It's wishful thinking. Просто надеясь на лучшее. Doesn't matter what you believe. Но здесь не важно, во что вы верите. There is something true about what happens at death. Есть определенные вещи, которые относительно процесса смерти истинны. It's like the laws of physics. Так же, как дело обстоит с законами физики. Like the conservation of mass energy in physics. С законом сохранения массы энергии в физике. Doesn't matter whether you believe it or not. Неважно, верите вы в этот закон или нет. It's true. Он соответствует истине. Something happens at death, and that's true. Что-то в момент смерти происходит. Это истинное утверждение. It's either termination of individual consciousness or not. Либо происходит пресечение индивидуального сознания, либо не пресечение. Something's true. Что-то из этого соответствует истине. It doesn't matter what you think. И тут уж не важно, что вы лично думаете. Death is often regarded, presented by philosophers, scientists, other people, as the great unknown.
Философами, учеными и другими мыслителями смерть часто описывается как великое неизведанное. From the Christian perspective, С христианской точки зрения, you die, вы умираете, you go to heaven, hell. отправляетесь в рай или ад, So you know, так что вы знаете, что с вами произошло. but you can't send any postcards back. Только не можете обратно открытку отправить. Dear children, it's very hot in here. Детки, тут очень жарко. Or I'm really enjoying the scenery. Или, No postcards coming back. They know what happened, but they can't tell you. So for us, unknown. или наоборот, ой, тут такие виды прекрасные. То есть открытки обратно сюда уже не приходят. Ушедшие знают, что с ними случилось, но нам об этом поведать не могут. И для нас смерть тогда остается, в рамках этого воззрения, остается великим неизведанным. For the scientists, for the materialists, unknown. Для ученых и материалистов смерть — это неизведанное. The only way we could know was if we'd actually been dead before. И единственный способ узнать, что же происходит в момент смерти, он возможен только если мы раньше уже умирали. And that is to know in this lifetime. The only way we can know what happens at death is if we already had the experience in the past. То есть в рамках этой жизни мы можем узнать, что происходит в момент смерти, только если мы в прошлом уже умирали. Otherwise, one may have religious beliefs, one may have materialist beliefs. They're completely the same status. Belief versus belief. В противном случае мы можем лишь придерживаться религиозных верований или материалистических верований, у которых абсолютно одинаковый статус, потому что и то, и другое — верование. Does anybody know? Есть ли кто-то, кто знает? Actually know, like we know the law of physics, like conservation of mass energy. В буквальном смысле знает, так же, как мы знаем законы физики, такие как закон сохранения массы энергии. It appears so. Судя по всему, да. Not just Buddhists or just Hindus. И это не просто буддисты и индуисты. But wherever there are traditions, including Taoism and other traditions also, where in the contemplative tradition, because these are the ones really probing consciousness, not just brain or behavior, that tells you nothing, right? Contemplative traditions that have developed very deep samadhi, they're the ones to report, yes, we know. Любые традиции, в том числе даосская традиция и другие, в которых в рамках созерцательной традиции, потому что именно созерцательные традиции глубинным образом исследуют сознание, а не просто мозг и поведение, которые вторичны. Те созерцательные традиции, которые подлинно владеют самадхи. Вот эти традиции могут однозначно утверждать: да, мы знаем, что происходит в момент смерти. Not just Asian contemplative traditions. И это не только азиатские созерцательные традиции. Early Christians, seems like many of them knew. Но и ранние христиане, судя по всему, многие из них об этом все знали. In the Jewish mystical tradition, Kabbalah, very clear teachings on reincarnation. В мистической традиции иудаизма, в Каббале, есть очень ясное учение относительно реинкарнации. Sufi tradition in Islam, many affirmed reincarnation. В суфийской традиции в рамках ислама многие подтверждали существование перерождений. But not just in religion. Not just in religion. Но это касается не только представителей религии. In the West, the first person to call himself philosopher, philosophia, lover of wisdom, first one, Pythagoras. Потому что на Западе первым человеком, который себя провозгласил философом, то есть любящим мудрость, философия, был Пифагор. And Aristotle and other very early Greeks looked upon him primarily not as a mathematician, but as a siddha, a person with great kind of special powers, paranormal powers. А Аристотель и другие из представителей древнегреческой мысли смотрели на Пифагора в первую очередь не как на математика, а как на сидху, то есть человека, обладающего сверхъестественными способностями. And by his own account, according to the best accounts we have, he could remember at least 4 of his previous incarnations. He could remember, not just believe. He said, no. And he said specifically, I was this person, this person, this person, 4. И в соответствии с его собственными словами, в всяком случае так, как они отражены в лучших доступных нам источниках, Пифагор говорил о том, что помнит 4 своих предыдущих рождения. Не просто верит в то, что у него были какие-то прошлые жизни, а знает 4 предыдущих своих рождения, и он точно говорил: я был тогда-то таким человеком, затем вот этим человеком, и так называл 4 предыдущих своих воплощения. He was the only early philosopher that created a Dharma center. Он был единственным из ранних философов, кто создал Дхарма-центр In Italy. в Италии.
Dharma Center. Центр Дхармы. It wasn't just a place to think philosophical thoughts, but they had a way of life, they had diet, they had practices. We don't really know what, but I think there's a very strong inference. He must have achieved very high level samadhi and probably taught samadhi also. Центр Дхармы, в котором не просто занимались философскими рассуждениями, а практиковали полноценно, потому что там соблюдался определенный образ жизни, ученики придерживались конкретной диеты и выполняли определенные практики. Сегодня нам неизвестно, что это за практики, но мы можем на основе косвенных умозаключений весьма уверенно счесть, что Пифагор владел очень высоким уровнем самадхи и, вероятнее всего, самадхи также обучал. So the Buddhist theory of this continuity, the stream of subtle mental consciousness from one life to the next life that becomes embodied. This is a theory. Буддийская теория о тонком умственном сознании, непрерывном потоке тонкого умственного сознания, которое переходит из одной жизни в следующую, является теорией. But as a theory rooted in the Buddha's own direct discoveries, in his own experience. Но это теория, которая коренится в непосредственных открытиях самого Будды, в его непосредственном опыте. And tested thousands and thousands and thousands of times by Buddhists all over Asia. I think in every generation for the last 2,500 years. It's one of the most tested theories in all of human history and confirmed countless times that consciousness doesn't vanish. Consciousness is preserved just as much as matter and energy. И эта же теория бесчисленное множество раз проверялась, на самом деле бесчисленные тысячи раз проверялась с последующими поколениями буддийских практикующих по всей Азии, причем в каждом поколении были люди, которые ее проверяли. И на сегодняшний день это, вероятно, теория, которая больше всего раз подвергалась эмпирической проверке. And Plato wrote about this also. Plato. Теория о том, что сознание не прекращает существовать, но продолжает, сохраняется подобно тому, как сохраняются масса и энергия. И о том же самом писал Платон. He described in detail how a person following death enters the bardo. He didn't call it bardo, but it's bardo. And then very quickly, if one is not truly philosopher and going to higher, like form realm, then in the bardo, then one develops this very strong, intense desire to be embodied again, to have flesh, to be embodied again. And then you're pushed by that desire until you get embodied again. That's Plato. И Платон писал о том, что после смерти существо оказывается в Бордо, он только его не называл словом Бордо, и в этом состоянии, если существо не является подлинным философом, то есть не устремляется к более высоким царствам, таким как царство формы, оно вместо этого вскоре начинает испытывать очень мощное желание снова обрести плоть, снова воплотиться, и это мощное желание будет подталкивать существо до тех пор, пока оно, собственно, плоть не обретет. Virtually identical to the Buddhist account of Bardo. И это, собственно, практически идентично тому, как Бордо описывается в буддизме. And then finally, in terms of scientific research, for now more than 40 years, in multiple places, but one real hub or center of such research, University of Virginia in the United States, whole team of people, I know them, very smart, they're not religious, but really interested, doing research on children who allegedly have past life recall. They have enormous amount of evidence, not only of past life, but also children who recall Bardo. Many cases, and very similar Buddhist account. И помимо этого у нас, разумеется, есть научные свидетельства. Есть много центров, которые занимаются подобными исследованиями в разных частях света, но главное такое место, где эти исследования ведутся, это, наверное, университет Вирджинии в Соединенных Штатах, где на протяжении больше 40 лет работает команда людей, которых я знаю. Это не люди не религиозные по своим убеждениям, но собравшие огромное количество свидетельств, которые описывают не только перерождение на примере опыта конкретных детей, но и пребывание в состоянии Бордо. И те описания, которые даются исследуемыми субъектами, они очень близки описаниям Бордо в буддизме. Over about the last 25 years, since I was a graduate student at Stanford, I've taken a lot of interest in scientific and Western scientific philosophical views of the mind and body relationship. На протяжении последних 25 лет, с тех пор, как я был аспирантом в Стэнфорде, я очень активно интересуюсь научными исследованиями взаимоотношений mind and body, How they relate. Взаимоотношений между телом и умом. I think I'm familiar with all of the wide variety of materialistic theories or hypotheses.
И, кажется, знаком с практически всеми из широкого спектра материалистическими теориями или идеями относительно того, как там все происходит. Which all have the assumption that consciousness simply terminates at death. Все эти теории основываются на допущении о том, что сознание просто прекращается в момент смерти. And all of these materialistic theories, they all have one thing in common. И у всех этих материалистических теорий есть одно общее звено. Not one of them can be scientifically tested. Ни одна из этих теорий не может быть подвергнута научной проверке. Or has been scientifically tested. И не подвергалась научной проверке. They're just beliefs. Это просто верования, Rooted in other beliefs. которые коренятся в других верованиях. With no evidence at all. Совершенно без каких-либо свидетельств. When you die, your brain becomes dead. Surprise. Когда вы умираете, ваш мозг умирает. Вот это неожиданность. If you have brain damage, your mind doesn't work as well. Surprise. Если повредить мозг, ум будет работать не так хорошо. Вот это неожиданность. They've not told us anything important that we didn't already know. Ученые не поведали нам ничего важного, что мы до этого бы не знали. So I can say from my perspective, I'm more convinced of the truth of the continuity of subtle consciousness, which is not even human consciousness, beyond this life to life to life. I'm more convinced of the truth of that than the laws of gravity. И со своей собственной точки зрения могу сказать, что я в большей степени убежден в непрерывности потока тонкого сознания, которое переходит из жизни в жизнь, тонкого сознания, которое даже не является человеческим по своей конфигурации, в большей степени убежден в этом, чем, скажем, в законах гравитации. Newton was brilliant. Ньютон был человеком исключительным, His laws of gravity are brilliant. и законы гравитации нечто исключительное. But Einstein proved that some of his fundamental assumptions were wrong. Но Эйнштейн доказал, что некоторые из основополагающих допущений Ньютона не соответствовали истине. Einstein had this brilliant theory, more brilliant than Newton, that gravity is always about the curvature of space-time. У Эйнштейна была великолепная теория, еще более великолепная, чем у Ньютона, в которой говорится, что гравитация всегда связана с искривленностью пространства и времени. But in Einstein's universe, the mind has no role at all. Mind does nothing. Но во Вселенной, описанной Эйнштейном, ума нет совершенно никакой роли. Ум не осуществляет никакую функцию. As if mind doesn't exist. Как если бы ума вообще не существовало. I studied cosmology when I was studying physics as an undergraduate. Будучи бакалавром, я изучал космологию в рамках изучения физики. People like Stephen Hawking, brief history of time, and so forth. Такие работы, как «Краткая история времени» Стивена Хокинга, вот это все. It's amazing. И это вещи изумительные. Cosmologists give a complete history of the universe from the Big Bang till now. Космологи описывают всю историю Вселенной с момента Большого Взрыва и до ныне. And never mention mind or consciousness. It plays no role at all, not even there. И никогда не упоминают ум или сознание. То есть никакой роли у этих вещей нет, их вообще нет. That's amazing. Это поразительно. They're describing a universe in which mind doesn't exist. Они описывают Вселенную, в которой ума нет. But a universe in which mind doesn't exist. Но Вселенная, в которой не существует ума, сама не существует. They're imagining a fictitious world. Ученые, описывая такую модель, представляют себе воображаемый, вымышленный мир, They're only imagining. который они просто выдумали. Because the only universe that does exist is one in which mind is present. Потому что единственная Вселенная, которая существует, это та Вселенная, в которой присутствует ум. And they have no explanation for how mind is present and what mind does, so they ignore it and pretend as if it's still a complete picture. И ученые при этом совершенно игнорируют вопрос о том, как ум функционирует, что он там во Вселенной делает, и при этом преподносят свою модель как модель полноценную. That's ridiculous. Но это смехотворно. To pretend something doesn't exist because you don't understand it. Притворяться, что чего-то нет, потому что ты это что-то не понимаешь. So it doesn't matter what you believe. Так что здесь не важно, каковы наши верования. That in terms of being something true or false, it doesn't matter. С точки зрения того, истинно ли какое-то утверждение, то, во что мы верим, значения не имеет. Something happens at death. Что-то происходит в момент смерти. And I will say with great confidence, you'll find out. И я с большой долей уверенности могу сказать, вы это выясните. And if you're a materialist, you're going to be very deeply disappointed. Если вы материалист, вас ждет очень глубокое разочарование. Because you'll be dead and you'll know it. Потому что вы будете мертвы, но вы об этом узнаете. If you're Mexican, you say, ay, caramba. Если бы вы были мексиканцем, вы бы сказали «карамба». If you're American, you say, ah, shit. А если вы американцы, скажете «вот дерьмище». I didn't see this coming. А вот это неожиданно, нежданчик. I'm still here, and there's my body down there, and this
This is creeping me out. Я здесь, а вон валяется мое тело. И как-то жутковато получается. This shouldn't be happening. Не должно же быть This is такого. not scientific. Это не научно. Doesn't matter. И не важно. Prepare for your next cruise, Готовьтесь к своему следующему for путешествию, which you're utterly unprepared. к которому вы, кстати, совершенно не подготовлены. Too late. Поздно метаться. Because there's an answer to that question. When you're facing death, what now is of value for you? Потому что на озвученный ранее вопрос, который возникает, когда смерть перед вами, вопрос о том, что же теперь для вас представляет ценность, есть ответ. There's one very simple answer. И ответ очень простой. It's one word. Одно слово. It's dharma. Слово «дхарма». Anything that is of value to you following death, that's dharma. And dharma is anything that is of value to you once you're dead. That's dharma. It's equivalent. Same set. Dharma only. Все, что имеет для вас ценность после вашей... Единственное, что имеет для вас ценность после того, как вы умрете, это дхарма. И наоборот, при жизни дхарма является тем, что будет для вас представлять ценность после того, как вы умрете. То есть это эквивалентные понятия, одно и то же слово. I'm not speaking of religion, И я здесь говорю не про религию, and I'm not speaking of Buddhism. Buddhism is not the same as dharma. и не про буддизм. Буддизм не эквивалентен понятию дхармы. Это не то же самое, что дхарма. Dharma, you understand. Но слово дхарма вам понятно. It's the only thing that matters. Только она и будет обладать When you're ценностью. dying, that's the only one that's helpful. Только она будет полезной, когда вы станете умирать. And it's the only thing that gives rise to genuine well-being while you're alive. И дхарма же единственное, что порождает истинное благополучие, пока вы живы. So we come back to this familiar theme, and then we'll take our break. Так что мы возвращаемся к уже знакомой нам теме, и после этого сделаем перерыв. To be vividly aware of the reality of one's own and everybody else's death. Для того, что нам нужно обладать очень четким, явным осознаванием своей собственной смертности и смертности других. To be vividly aware from day to day that death can come to anyone at any time. На ежедневной основе четко осознавать, что смерть может прийти к любому, причем в любой момент. This gives rise to cognitive intelligence. И такое вот осознавание и порождает когнитивную разумность. Shantideva, in his great text, classic text, an elaborate version of this, Guide to the Bodhisattva Way of Life, he says, when you think about your enemies, don't worry about killing them. Don't worry. They're going to die anyway. So relaxed. They'll die anyway. All your enemies will die. Be happy. Шантидева в своем великом тексте, который на самом деле является развернутой версией того, что мы здесь изучаем, в тексте «Руководство по образу жизни Бодхисаттвы» пишет применительно к этому вопросу. «Не беспокойся о необходимости убивать своих врагов. Ты просто подожди, они сами все передохнут. Так что ты просто расслабься и жди, все твои враги поумирают». In another verse, I can't quote, but he says something like, all your friends are going to disappear. All your enemies disappear. Your body disappear. You disappear. Get over it. И другая есть строфа, не могу ее четко процитировать по памяти, но в ней говорится: все твои враги исчезнут, все твои друзья исчезнут, тело твое исчезнет, и ты тоже исчезнешь. Так что успокойся. Or Tisha, the author of our text here, he gave some very quintessential marriage counseling once. Marriage counseling. Counseling for marriage. Marriage. Man and wife. И еще здесь можно вспомнить слова Атиши, который дает очень сущностные рекомендации людям, состоящим в браке. He was a monk, so he'd never been married. Атиша был монахом, женатиком ему побыть не довелось. But he had wisdom. Но он был человеком мудрым. So one day, this was in Tibet, one couple came to him, they're having a lot of problems in their relationship. Как-то раз так получилось, что к Атише в Тибете пришла одна супружеская пара, у которой в браке были проблемы. So he listened to them, how they're having big problems. И вот он наслушался рассказов об их грандиозных проблемах. And they asked his advice. Они попросили его о совете. His advice was very simple. Совет его был очень простым. You, be nice to each other. Будьте подобрее друг с другом. You're going to be dead soon. Скоро все равно помрете. That works for me. Мне подходит этот совет. В моем случае он работает. Whatever problems you have in your marriage,
They'll be gone after a while. Какие бы проблемы у вас в браке не присутствовали, скоро они исчезнут. Your husband's going to die. You're going to die. Your wife's going to die. You're going to die. So, be nice. Кто-то из вас умрет. Либо вы умрете, либо супруга ваши умрут. Так что будьте помилее. So this is simply, this second point is simply an intensification of the first point. Так что вот этот второй пункт в предварительных практиках – это усиление, попросту усиление пункта первого. Practically speaking, many of us are living as if death is very far away and whatever happens after that doesn't matter. С практической точки зрения, очень многие из нас живут, как если бы смерть была где-то очень далеко, а то, что случится после смерти, никаким значением не обладает. I think if you ask many people, what do you think happens at death? Думаю, если спросить многих людей, что, по вашему мнению, происходит в момент смерти, I think many people say, I don't know. многие люди скажут, не знаю. You want to play golf? Может, давайте в гольф лучше поиграем? As if it doesn't matter. Как если бы было и не важно. As if we're like spectators in the great football game of the universe. Как We're если just бы spectators. мы были просто зрителями в великом футбольном матче Вселенной. Зрителями. As if it's not our problem. Не наша проблема, то есть. But just for a moment before we take our break, just consider one possibility. Но прежде чем мы прервемся на перерыв, на мгновение задумайтесь о следующей возможности. If you get it, it will shatter your worldview before you encounter Dharma. If you get it, if you get the point, Если, it will shatter whatever you thought about reality and yourself before you encounter Dharma. It will shatter it like a glass thrown to the ground. если вы поймете этот пункт, о котором здесь идет речь, то он разобьет вдребезги ваши застарелые представления о реальности, те представления о реальности, которые у вас были до встречи с Дхармой, подобно тому, как мы можем разбить стакан. It's an observation based on experience. И это наблюдение, основанное на опыте, замечание, основанное на опыте. And it can be phrased with a very simple sentence. There is no exit from reality. И сформулировать здесь мысли можно очень простыми словами. От реальности не убежать. There is no point in time in which you can say, I don't want to play anymore. Во времени, в временной протяженности нет никакого момента, где можно было бы сказать, все, я так не играю. I want to commit suicide, so I am obliterated, annihilated. I want to do that. Хочу совершить самоубийство так, чтобы вообще устраниться, чтобы вот полная аннигиляция. It's not a choice we have. Такого варианта перед нами нет. That's tough. И это сложно. There's no exit. Выхода нет. Ever. Никогда. Now you see why the materialist is so happy to die. И теперь вы видите, почему так рады возможности умереть материалисты. No problem. Никаких проблем. You can never exit. Но выхода нет. You still have choices. Все равно есть выбор. You like samsara? Если нравится сансара, It'll go on forever. можно бесконечно в ней оставаться. Birth, aging, sickness, death. Старение, болезнь, смерть. 6 realms of existence. You have a lot of variety. 6 царств существования, столько там вариантов. But it goes on forever. Но продолжается это вечно. There's a possibility. You can choose that if you like. Это один из вариантов. Вы его при желании можете выбрать. Or you can choose the path. Или можно выбрать путь. Giving rise to ever throughout the course of a life, from lifetime to lifetime, ever increasing wisdom, compassion, genuine well-being, culminating in perfect awakening. That's a choice. И из жизни в жизнь в рамках этого пути порождать все большая мудрость, сострадание и подлинное благополучие, вплоть до достижения окончательного пробуждения. Это также вариант, который можно выбрать. But those are only choices. Но есть только вот эти два варианта. It's either samsara or freedom from samsara, but annihilation is not a choice. Либо сансара, либо свобода от сансары. Только вот аннигиляция не является возможным вариантом. I have to apologize on the part of the universe. It would be a nice third choice. Я должен извиниться от лица Вселенной. Было бы здорово, если был еще третий вариант. I don't really like samsara, but I'm too lazy for dharma. So can I just stop?
Сансар мне не нравится, но для дхармы я слишком ленивый. Можно я просто всему конец положу? This is difficult, this is difficult. I just want to stop, please. Can I just stop? Вот I это, want to be a materialist. вот это сложно, вот это сложно. Можно просто отписаться. Просто хочется остановиться же. Можно быть материалистом, пожалуйста. Doesn't matter whether you're a materialist. Но здесь не важно, материалист ли вы. You can't leave the table. Из-за стола не встанешь. Keep gambling. Приходится продолжать играть. It never ends. И конца этому нет. But we're rich. Right now we're rich. Но прямо сейчас мы обладаем богатством. We hold the future in our hands right now. Мы прямо сейчас свое будущее держим на ладони. This way, this way. Now we can choose. В одну сторону или в другую. Сейчас у нас есть возможность выбирать. Cognitive intelligence. И это когнитивная разумность. Choose wisely. Нужно выбрать мудро. Every morning when you wake up, И мы выбираем каждый раз, когда просыпаемся по утрам. throughout the whole course of the day, Выбираем по ходу всего дня. every time you fall asleep. И выбираем, засыпая. Choose wisely. И выбирать нужно мудро. Because every moment you're sowing the seeds. Every moment you're sowing the seeds of your own future. Потому что в каждом мгновении вы засеваете семена собственного будущего. Not God, not Buddha, not fate, not destiny, not karma. You are creating karma. You are creating, not somebody else. И это засевание семян производит не Бог, не Будда, не Рок, не судьба и не сама карма, потому что карму создаете вы. Вы определяете это будущее. So this is the call to wake up. И здесь нас призывают проснуться. Wake up to the nature of our life and wake up to the nature of death and then live realistically. Пробудиться применительно к природе жизни, природе смерти и жить реалистично. I'm not asking us to follow religion. Нас не просят здесь следовать какой-то религии. It's just suggesting get smart. Нас просто призывают поумнеть. Let's take a break. Давайте сделаем перерыв. Let's come back at 4:30. Back to meditation, 4:30. Back И to воссоединимся в 4:30, чтобы перейти к медитации.